Окна в классной комнате располагались высоко, и Рико Ниган мог видеть в них только клочки яркого по причине бабьего лета неба. Света из окон в большой, с высокими стенами классной комнате было маловато, поэтому перед каждым ученическим столом плавала несгораемая свеча. Рико с сожалением поглядел на голубой клочок под потолком и тоскливо вздохнул. Вздох не остался незамеченным. Тут же около стола возник преподаватель превращения, мистер Дробо-младший. Опершись одной рукой о стол, а другой о спинку стула, он склонился к ученику и прошипел ему на ухо: «Вы, наверное, уже готовы, Рико Ниган?» Рико едва заметно поморщился и промолчал. Мистер Дробо-младший выпрямился и громко на весь класс провозгласил: «Рико Ниган, продемонстрируйте нам хотя бы самую простую цепочку превращений. Скажем, обратите камень в воду». И уже мягче обратился к классу: «Сколько этапов необходимо для этого превращения?» «3!» донеслось с разных концов класса. «Почему обязательно 3?» буркнул под нос Рико. «Что вы там бубните, Рико? Говорите громче!» приказал преподаватель и, направив волшебную палочку на Рико, произнес заклинание громового голоса. Молодой человек поднялся и дерзко посмотрел на преподавателя. Потом громогласно повторил: «Почему обязательно 3?» И, не давая мистеру Дробо вклиниться, добавил: «Все зависит от условий. Без нагревания в обычных условиях действительно будет 3 этапа. С нагреванием мягким красным огнем 5, с жестким синим 7. Голос разнесся по всей комнате, проник в самые уголки, отразился от стены потолка и вернулся к Рико, который, склонив голову набок, с чувством собственного превосходства наблюдал за учителем. Мол, сколько можно учить по учебнику? Пора бы уже расширить границы. Мистер Дробо-младший, скривив презрительно губы и обращаясь к классу, ехидно произнес: «Некоторые люди думают, что они очень умные. Несколько прочитанных книг сомнительного содержания позволяют им полагать, что школьная программа – это бред и фантазии, а факты, опыты и наблюдения, сложенные в школьной программе – это давно устаревшие мифы и бред. И вот эти некоторые люди начинают спорить с учителем и прилюдно садятся в лужу. Мистер Рико Ниган, вы тоже хотите сесть в лужу?» «Что вы имеете в виду, мистер Дробо-младший?» спросил Рико, сделав едва заметный акцент на слове «младший». Учитель посмотрел свысока на ученика и, как бы между прочим, произнес заклятие перемещения предметов. Со стеллажа плавно съехали горелка и щипцы, проплыли по классной комнате и плавно опустились на стол перед Рико, потеснив несгораемую свечу. Следом с учительского стола на ученический перекочевал обычный булыжник. Мистер Дробо-младший задумчиво глянул на ученика, и на ученический стол также плавно переместился тигель. «Техника безопасности», — пояснил мистер Дробо и насмешливо добавил: «Ну, Рико Ниган, мы ждем». В классе повисла тишина. Если до этого одноклассники просто наблюдали привычную пикировку Рико и учителя превращений, то теперь дело запахло жареным.
Сейчас кто-то действительно сядет в лужу. И ребятам без разницы кто. Если Рико сможет показать длинную цепочку превращений, то в луже будет учитель с его программой. Если Рико опростоволосится, то надолго станет объектом насмешек, и многие смогут отыграться за свои обиды. Язвительный язык Рико не щадил никого, и никто не пощадит его, если он даст слабину. Все это прекрасно понимал и мистер Дробо-младший, и Рико Ниган. Ни разу до сих пор их пикировки не заходили так далеко. Да, Рико частенько насмехался то над школьной программой, то над педантичностью преподавателя. А у мистера Дробо-младшего всегда был повод оставить дерзкого ученика после уроков или снизить оценку. Но ни ученик, ни преподаватель никогда не переходили границу. В их пикировках ни разу не прозвучало прямого вызова. Спросите сейчас мистера Дробо-младшего, что побудило его нарушить статус-кво, и он не сможет вразумительно объяснить. Видимо, количество перешло в качество, и тоскливый вздох Рико стал последней каплей, переполнившей терпение преподавателя. «Вам помочь?» Насмешливо спросил мистер Дробо-младший и направил волшебную палочку в сторону горелки. Прозвучало заклинание, и тигель объяло синее пламя. Рико стоял растерянный. Одно дело — читать про нетипичное превращение, и совсем другое дело — превращать самому. Да и читал он только про то, что такие превращения существуют, но в популярном журнале нигде не было сказано о том, как это делать. Мысли проносились в голове с катастрофической скоростью, и ни одной дельной не осело. Одно было ясно — отступать нельзя. Рико спиной чувствовал тишину в классе, чувствовал взгляды одноклассников, но их насмешки его не беспокоили. «Мистер Дробо-младший!» Рико не мог позволить преподавателю почувствовать триумф, поэтому он расправил плечи, упрямо глянул в глаза учителю, потом взял щипцы, захватил ими камень и положил его в тигель. Мысль предварительно расплавить булыжник показалась вполне логичней. Жидкие субстанции легче отзываются на магию, но, видимо, не судьба была разрешиться конфликту. В это время и в этом месте едва камень нагрелся, едва начал оплывать, как прозвенел звонок, и урок закончился. Рико, пряча ликование, внешне разочарованно произнес: «У нас сейчас лекция по энергоинформационным полям, но я могу и пропустить. Тут дело принципа». Мистер Дробо-младший снисходительно усмехнулся и ответил: «Ничего, Рико Ниган, у вас еще будет такая возможность». И, махнув волшебной палочкой, открыл высокие двери. Покидая классную комнату, ученики активно обсуждали произошедшее. Но разговоры стихли быстро, потому что было непонятно, над кем смеяться. Над преподавателем превращений или над одноклассником. А потому обсуждения переместились в сторону домашнего задания по энергоинформационным полям, а вскоре и вовсе съехали на стадион. Рико покинул класс в числе последних, когда несгораемые свечи погасли. Уходя, он почувствовал на себе взгляд мистера Дробо-младшего, но не обернулся, чтобы проверить, действительно ли учитель смотрит на него. Рико держал марку, но чего ему это стоило? В любом случае, настроение было не из лучших, и дураку было понятно, что Рику повезло. Как понятно и то, что демонстрация длинной цепочки превращений просто отложена. Но завтра, на следующем уроке превращений, нужно будет продемонстрировать свою правоту. Иначе... Про это Рико Ниган даже думать не хотел.
Но если получится, занятия по превращениям перестанут быть такими скучными. Можно будет гнобить препода в открытую, и никто ничего не скажет. Только бы получилось. Лекцию по энергоинформационным полям Рико слушал вполуха. На практических занятиях по ритуальной магии едва не схлопотал двойку, спутав ритуал привлечения денег с ритуалом привлечения удачи. Что интересно, знал как правильно, но мысли запутались среди длинных цепочек. Рико понимал, что надо было подстраховаться и почитать на тему. Едва закончились занятия, как Рико поспешил в библиотеку, но ему не повезло. Библиотекарь уехал навестить свою бабушку, пожилую ведьму. Она вот уже вторую неделю перебывала в дурном положении духа. И вот уже вторую неделю над ее домом шел нескончаемый дождь с ветром и молниями с громом. Нужно было срочно выручать старушку, и библиотекарь повез ей в подарок котика с голубым бантом на шее. Журналы, в которых Рико прочитал про длинные цепочки, были пролистаны сразу же, но никакой новой информации не обнаружилось. Были нужны книги, и у мистера Дроба-младшего нужные книги были, но о том, чтобы обратиться за помощью к нему, не могло быть и речи. Рико уже был близок к отчаянию, когда вспомнил про муниципальный читальный зал. Там выбор книг побольше, чем в школьной библиотеке, но читать туда пускали только взрослых. Пришлось обращаться за помощью к родителям. И, наконец, уже поздно вечером нужные книги были доставлены, и Рико углубился в изучение предмета. Вскоре Рико понимал, что оказался на волосок от позора. Синее пламя горелки не могло создать нужных условий. Для семиэтапного превращения нужно было оказаться на поверхности звезды, голубого гиганта. Только там подходящее сочетание температуры, давления и жесткого излучения. Естественно, никто таких опытов не проделывал, и ученые только предполагали, что семиэтапное превращение возможно. С мягким красным пламенем тоже все было нехорошо. Существование мягкого пламени многие ученые ставили под сомнение, а те, кто утверждали, что оно существует, доказывали свою правоту только теоретически, без уравнения. Получить же мягкое пламя, не только красное, а и любое другое, до сих пор ни у кого не получилось. Расстроенный Рико уснул под утро и едва не проспал школу. Первый урок пролетел гораздо быстрее, чем хотелось Рико, и он ведь так и не придумал, как быть. Продемонстрировать длинные цепочки превращений он не сможет и не будет даже пытаться. Это все равно, что сразу выставить себя на посмешище. Можно было уйти с урока, но невозможно бегать всю жизнь. И рано или поздно придется встретиться с мистером Дробом-младшим. А просуть еще и трусом, этого Рико допустить не мог. Признать, что учитель прав? Ну уж нет. Этот зануда, педант и язва, кто угодно, только не он. Так, ничего не придумав, Рико Ниган вошел в класс. В полной тишине, освещенный несгораемыми свечами, под пристрелом 50 глаз, плюс насмешливый взгляд мистера Дроба-младшего. Рико прошел к своему столу и с ужасом увидел на нем горелку, щипцы, тигель и давнешний булыжник. «На чем мы остановились?» — спросил у Рико учитель и добавил: «Ах да!» И под горелкой загорелось синее пламя. В классе и было тихо, а стало еще тише. Все взоры были прикованы к Рико Нигану и мистеру Дробу-младшему. Учитель был спокоен, и на его губах блуждала едва заметная усмешка. Рико был готов провалиться, но полы в школе сработаны на совесть и скреплены магией, даже не скрипят нигде. Он стоял около своего стола и чувствовал, как пересохло во рту, а ладони, наоборот, стали мокрыми.
Никогда еще не приходилось Рико признавать свою неправоту, тем более публично. «Ну же, Рико Ниган, смелее!» Подбодрил ученика мистер Дробо-младший. В его голосе прослышалась такая забота, что, не прочти Рико накануне все эти книжки, решил бы, что учитель искренне заинтересован в успешной демонстрации цепочки нетипичных превращений. Но Рико читал и знал, что ничего не получится. Более того, взглянув на учителя, Рико понял, что мистер Дробо-младший тоже знает, что ничего не получится. Ощущение приближающегося позора было таким мощным, что у Рико начали дрожать колени, а в животе забурнило. В классе начали перешептываться. Больше тянуть было нельзя. Нужно было либо взять щипцы, перенести ими камень в тигель и тянуть время, надеясь на то, что какая-нибудь счастливая случайность спасет положение. Или... Взглянув учителю в глаза, Рико выбрал «или». Сделав отстраняющий жест, он произнес: «Не получится! Нет подходящих условий!» Словно лопнула струна. Учитель улыбнулся чуть шире. «И какие же условия необходимы?» — спросил он. Страшнее всего было сделать первый шаг, сказать первое слово. Теперь же речь полилась свободно. Ученые предполагают, что для успешного проведения... Было легко и свободно. Рико сам не заметил, как рассказал все, что накануне прочитал. И об исследованиях, и о предположениях. И по мере его рассказа класс наполнялся светом. Было такое ощущение, будто солнце спустилось с небес и заглянуло через зарешеченные окна в классе, чтобы послушать отличный ответ ученика. Да и одноклассники слушали так, как никогда раньше не слушали мистера Дробо-младшего. И от этого Рико Ниган чувствовал себя победителем, чего не совсем ожидал. Когда Рико закончил рассказ, он вновь глянул на учителя. Тот тепло улыбался и согласно кивал. Он больше не вызывал раздражения. Наоборот, Рико чувствовал теплоту к учителю. Щипцы, горелка, булыжник и тигель поплыли на свои места. А учитель глянул хитро на Рико, сказав классу: «Запишите следующую тему урока».